Аудиосказка «Путешествие ежика Чиха». Жил-был ежик Чих. Он очень любил сказки и хотел попасть в одну из них. Он часто представлял себя в какой-нибудь сказочной стране. Чих придумывал, какие испытания выпадут на его долю и как он их с честью выдержит, ведь он такой умный и смелый. Сосед ежика, Сурок Жим, нередко наблюдал, как ежик ловко сражался с кем-то невидимым. Он быстро махал хвоинкой, напоминающей шпагу, потом ловко сворачивался в плотный клубок, прячась от возможной опасности. Однажды, исследуя какую-то сказочную яму, ежик Чих случайно провалился в нее и сам не заметил, как оказался в какой-то удивительном месте. «Это сказочная страна!» – обрадовался Чих. А понял это он потому, что увидел серых мышей в золотистых нарядах. Самой заметной была мышь с цветочной брошкой. «Обычные мыши так не наряжаются», – подумал ежик Чих. И вообще, все в этом чудном месте было необычно. Деревья были удивительно правильной формы, а цветы были больше деревьев. Чих приветливо поздоровался с мышами, а мышке с цветочной брошкой потихонечку сказал, что он потомок королевских ежей с золотыми колючками. Зачем он сказал это, он и сам не знал. Он был обычным серым ежиком, и его родители к королям и королевам не имели никакого отношения, но ему так хотелось быть важным. Мышь с цветочной брошью кивнула ему и уже готова была идти дальше, как вдруг остановилась и сказала: «Ты пришел за приключениями, Чих? В нашей сказочной стране ты их получишь. Ты сказал мне неправду. Ты обычный серый еж. А теперь слушай. Ты должен найти кота с заколдованным хвостом и коснуться этого хвоста. Если не сделаешь этого, домой ты не вернешься». Расстроился ежик Чих. Котов вокруг много. Как же найти того, у кого хвост заколдован? И жить бы Чиху век в сказочной стране, да случай помог. Подслушал он разговор на площади магов. Из разговора он понял, что кот с заколдованным хвостом – это фокусник, который каждое воскресенье в полдень устраивает на площади представление. В ближайшее воскресенье Чих побывал на выступлении фокусника. Это было совершенно фантастическое зрелище. Кот с заколдованным хвостом превратился в слона, а слон пел, как соловей. Чиху настолько понравилось выступление фокусника, что он поначалу даже забыл, зачем пришел на представление. Но в самом конце ежик Чих подошел к коту с заколдованным хвостом и поблагодарил его за выступление, а потом как будто ненароком коснулся его хвоста и вмиг очутился в своем родном лесу. Он рассказал соседу, Сурку Жиму, о невероятном приключении, случившемся с ним, и добавил при этом, что все было хорошо. Вот только зря он сказал неправду мышке с цветочной брошью. Спокойной ночи.